Всем доброго дня! Сегодня 8 апреля. Снимаю последствия урагана. Сегодня ночью был сильный ураган. По городу покрывало деревья. Вот решил заехать на участок, посмотреть, что же произошло с моим участком. Ну вот, все, что вижу, это вот воротину оторвало. Сейчас пойду посмотрю на участке на самом, что происходит. Сейчас я открою замок. Пойдем дальше смотреть, что произошло. Ну, в принципе, мусор немножко раскидал, это не страшно. О, забор завалило. Ничего себе. Забор завалило. Попереломало весь шифер. Офигеть. Да. Так, здесь у нас что? Здесь адулин скинула с блоков. Стол на месте. Мешки тоже, слава богу. Целлофан не растрепало. Эми, привет. Как ты прожила-то этот ураган? А, не замерзла? Молодец, молодец, молодец. Сейчас покормлю тебя, сейчас покормлю, сейчас покормлю. Пойдем посмотрим, что дальше. Какие? О, я тоже переворачивал. Ничего себе, какой ураган был, блок у нас с места сдвинуло. Офигеть. Курицы, блин, ворота курицам открытые, они вышли на улицу гулять, слава богу, далеко не убежали. Сейчас буду обратно их загонять. Ладно, пока приостановлю запись, загоню куриц. Весь утеплитель, так называемый, на курятнике поотрывало. Да. Деньги на ветер. Люстры разбило. Ураган сильный был. Здесь видно, не видно, не знаю. Мне что-то плохо видно. Чуть не упал. Клетку перевернуло. Офигеть, офигеть. Вот это да, сила природы. Здесь у нас вроде все нормально, слава богу. В принципе, по сравнению с другими, последствия минимальные. Ну, то тут и ломаться, в принципе, нечему. Ладно, пойду порядок наводить, животных кормить. До новых встреч. Это же какая сила ветра должна быть, чтобы так блок с места сдвинуть. Я поражаюсь. У него же парусность минимальная. Я в шоке, в шоке. Против силы природы точно не попрешь, блин. Это да. Ну ладно, пошел животных кормить.